Я стихи написал. Кому? Сюзанне? Сюзанне. Любовные? Любовные. Ну и что ты хотел? Хотел, чтобы ты послушал. Я ничего не слышу. Ну, может быть, потому что я молчу? Только говори. Давай. Да. Слушай. Ну? Готов? Ну. Сюзанна, здравствуй и привет. Ну, неплохое начало, ну да. Привет, Сюзанна. Здравствуй. О, поворот, ну давай, Да? давай. Вот тут важно. Теперь куплю гору конфет. А ты что, да? Да, конечно, да. Филипп поэт, Филипп поэт. О! Отличные стихи, только дай мне немножечко исправлю. Так, так. Что ты делаешь? Исправляю твои стихи. Тиаретта Тиса. Ага. Женяк Ундай Колиса. Чего себе? Дай, попробуй. Милая Сюзанна. Это что ты мне дал? Ну, извини. Вот опять. Ага. Сипраке мембрана. Ну как? Джек, это потрясающие стихи. Джек! Джек! Ого! Где мастера глупости? Мастеров глупости. Где мастеров глупости? Мастера глупости. Где мастера глупости? У нас не вопрос государственной важности. Где? Я не вижу. Где? Где?
будет. Можно говорить о ловле солнечных зайчиков в баночке, о ловле баночек в баночке, о ловле, может быть, даже бабочек лучше. Вас зовут Филипп? Нет, меня зовут Джек. Знаешь, может, вы знаете Филиппа? Филиппа. Слушай, ты не знаешь некого Филиппа? Филиппа? Нет, конечно. Нет, конечно. Откуда мне знать, Как какого ты не Филиппа? знаешь? Хотя... Нет, точно не знаю. Точно не знаю никакого Филиппа. Забыл представиться. Очень приятно. Джек. Да, очень приятно. Филипп, очень приятно. Вас зовут Филипп? Откуда это вам известно? Откуда известно? Вы сами сказали нам. Оружие. Возможно. Так, ты. Говори. Говори. Ты у меня у тебя. У меня Да, пи, это пи. Пистолет у меня. Это письмо. Письмо. По вкусу от... это письмо от принцессы Сюзанны. Вот, я говорю, вкусу куда? Это мое письмо. Что ты? Подожди, глаза испорчены. Вот, блин. Вот. Вот. Сейчас выйдем на связь. О! Привет, ребят! Привет. Привет, Филипп. Да, привет. Очень рад тебя видеть. Я тоже рад. Ну, ладно. У меня очень мало времени, поэтому слушай внимательно. Так, внимание! Внимание все! А ну, внимание, все! Чш. Филипп, у нас в Диппельтауне беда. После того, как умер мой папа-король, госпожа Пикоша пришла к власти, а своего сыночка первым министром сделала. Да ты что? Они все запретили. Они запретили видеть сны, отмечать дни рождения, вообще все веселье в городе устранили. О, как же вы? Как же вы, да? Чш. Это госпожа Пикунша. Филипп, очень нужна твоя помощь. У нас в Диппельтауне объявился мухозавр. Это что такое? Это чудовище такое. Это чудовище такое. Ну, вот. Я сначала обрадовалась. Подумала, что мухозавр первого министра съест. Но он какое-то особенное оружие достал и желает убить мухозавра, чтобы на мне жениться. Вот негодяй. Что ж ты думаешь? Чш. Давай. Это первый министр. А вы где? Мы здесь! Филипп, но ты же знаешь, что на принцессах могут жениться только принцы. Ну или те, кто совершил подвиг. Так вот, если первый министр убьет мухозавра и совершит подвиг, он женится на мне и станет королем. Сюзанна! Что это? Музыка, да?
Так, девочка, слушай меня внимательно и запоминай. Я буду сегодня почему все затеяно за нашим правящим рейтингом, указал начали не так же. Ну, по-моему, было неплохо, да? Ну, да, хорошо. Итак, Мы и так сладим. Мы отправляемся! мы отправляемся в Типпельдаун. Спасибо, давай. Пока. Так, я собрался, идем? Идем? Нет, мы никуда не идем! Мы летим! Вот мое новое изобретение! Воздушный шар на мушиной тяге! Собирайся! Чего вы думаете? Собирайся, полетим! Летим. Да! Так! Вперед! 5, 4, 3, 2, 77! Домой! 541. Слушай, что вокруг? Я ничего не вижу. Сейчас на карту посмотрим. Так, поворачиваем. Вот. Вот мы здесь. Не, стоп. Я понял. Мы заблудились. Надо у местных спросить. Здравствуйте, подскажите, пожалуйста, как нам добраться до Тибетана? Я понял. Вот, мы уже почти уже. Так, Что ты прекрати! вижу! Мы относим лифт! Вот! Под нами вход! Ворота дворца! Слева луна! Вот! Арестованный фонтан и какая-то башня торчит с большими часами! Слушай, неужели правда отменили все веселье, а? Отменили сейчас. Так, у меня на наблюдаемом объекте полное отсутствие какого-либо праздника. Ну-ка. Пытаясь услышать какие-либо признаки жизни этого города, я пришел к выводу, что люди прям скучные. Так. Ну и чего? Теперь там живут добрые люди. Правда, глупости им не хватает. Ну а мы-то зачем приехали, а? Зачем? Прекрасный глупый вопрос! Место ваше! Все, мы снижаемся! 5, 3, 22! Эй!
Принцесса Сюзанна, вы где, а? Где она? Она там. Там? Не обманывайте. Нет. Принцесса Сюзанна, где вы, моя дорогая? Алло, это первый министр? Вы главный страж? Отлично. Значит, Сюзанна! Я вас слышала. Где она? Вы мне наврали. Да. Принцесса Сюзанна. Принцесса Сюзанна. Алло, да. Значит так, я приказываю всей страже начать прыгать на левой ноге, бегать по кругу, забираться на стол, прыгать обратно, играть в прятки и рассказывать анекдоты. Да, это я. Это первый министр. Да. И значит, еще все должны постоянно улыбаться. Что? Так это я вчера запрещал, сегодня разрешаю, да. Ой. Все, учить китайский. Принцесса Сюзанна! Сколько раз вам было сказано не пользоваться служебным телефоном? Ровно 5842 218 89. Безобразие. Вы же принцесса. На ваши выходки смотрит весь народ и разлагается на глазах. Коль, перестал чистить зубы. Булочник пьет не кипяченую воду, а кузнец ложится спать позже на 2 часа другой. Видите ли, ему хочется почитать в постели. Это надо же, а? Нет, их будут судить, хотя нужно судить вас. Но... Но вас судить нельзя. Вы же принцесса. Чем вы, моя дорогая, бесцеремонно пользуетесь? Но. Здравствуйте, принцесса. Здравствуй, мамочка. Завтра я одолею Мухозавра и стану королем. Нет. Что? Принцесса. Завтра я одолею Мухозавра и стану королем. Ты что, действительно собрался драться с чудовищем? Да, я же хочу стать королем. Да ты будешь покойником, а не королем. Как ты собрался драться с чудовищем, если ты даже меча в руках не держал? Раз в год, мамочка, и палка стреляет. У меня есть особое оружие. Мухозавр проглотит тебя с любым оружием вместе взяв. Нет, мамочка, это особое оружие. Ну? Моя голова. Ты повредился в уме. Ой, мамочка, тише, тише. Это важная государственная тайна. Он повредился в уме. Запрещено. Никакого мухозавра нет и в помине. Как? Значит, нет. Вот так! Все думают то, что он есть, а его нет. Я его придумал. Завтра я с ним сражусь,
побеждю, победю. Стража! Добавить во все словари королевства новое слово. Побеждю. Все, учить китайский. Допустим, дальше. И такой, мамочка, завтра я его побеждю и стану королем. Ага. Королем. Так. Что это? Это книга! Оказывается, лет 100 назад король Аскольд Хохотун был всего-навсего простым бродягой, влюбленным в принцессу Твильдауна. А когда на город напал мухозавр, Аскольд его освободил принцессу, женился на ней и стал королем. Но самое главное, что он сражался с чудовищем один на один. И никто этого чудовища не видел. Так вот, я и решил повторить его подвиг. Гениально. Ну что, мамочка, я тебе говорил, что твой сын гений. Гений. А это что такое? Это кровь мухозавра. Завтра я покажу ее народу в доказательство своей победы над чудовищем. Да, мамочка, я стану королем. Ну что, а когда бой? Ночью, пока все спят, ночью сражение, утром свадьба, а днем уже коронация. Никакой свадьбы не будет! Я все расскажу народу. А теперь дворец. Принцесса Сюзанна, вы никто не пойдет. Да, завтра я стану королем. А там... Сломалась, мамочка. Сломалась. Что ж теперь делать? Как же так? Как же так? Завтра же назначена коронация. Мамочка, что же делать? Так. На завтра же... Возьми себя в руки. Корону мы подчиним, этим я займусь. Ты давай, иди, репетируй. А вы, ребята мои, следуйте за мной. Слушай, это мы в Типпингтауне. Это те самые
нет! Мы в Тепельтауне уже. Знаешь что? А из этой штуки будет отличный пропеллер! Оп, полетели, ребята! Раз, два, пять. Так, это, что у нас после букв? Три. Отлично. Ну что, Чупятки. Еще. давай. Раз, два, три. Вот, да. Мастерская глупости. Открыто. Открыто. Ты что-нибудь слышишь? Нет. О, и я ничего не слышу. Реально. Ничего не слышно. Итак, Так. отлично. Давай, убирай их отсюда. Сейчас мы с ума сойдем. Да. Ого! А вот и первые посетители! Заходите, пожалуйста! Рады вас приветствовать, господа! Рады они приветствовать. Обязаны приветствовать. Хотя здесь мы инкогнито. Об этом говорят наши вуали. Но предупреждаю, я важное государственное лицо. Нахожусь здесь по очень важному государственному делу, которое не требует отлагательства. Чем можем служить? Корону. Нужно срочно подчинить большую королевскую корону. Я повторяю, срочно! Тепельтау в опасности. Не беспокойтесь, госпожа! Мы сделаем из нее конфетку. Так, получай. Прекрасно! Как? Раз, два, три, четыре, пять, Конфетку, да? Я вам покажу конфетку. Я вам таких конфеток покажу. Конфетки запрещены! Тот же. Чините корону. Ну что ж, за работу, попугаи, не волки в лес не улетят. Да. Дорогая моя, покорейте, господа, чинит корону, мы будем с вами изучать правила поведения невесты. Я прошу вас не фыркать, вы же не ложь. Правило первое. Невеста должна быть невестой. Ой, а мне всегда казалось, что невеста должна быть женихом. Напрасно. Совершенно напрасно. Здесь дальше все написано. Невеста не должна быть женихом, потому что за жениха невеста выходит замуж. Шравы. То есть тише воды, не шравы. Тише воды, жиры совы, а? Нет, Шишик любит Пышкин Андрей. Бывший гляди, выше воды. Бывший Лудрявочкин Андрей. Стой! Тише воды, ниже травы должно быть. Да, именно так. Ну что ж, Учите, чтобы Так. тебе подсказать. ваша ворона готова. Корона. Корона
грамотей. Да. Работает отлично. А вы знаете, как с ней играть? Какие игры? Какие игры? Речь идет о государственных Да интересах. и очень плохо, что не знаете, я рассказываю. Если вы хотите стать королем, нужно надеть корону. Корону. Да, именно, я говорю. Завести механизм. И через 5 секунд ворона начинает оглушительно каркать, так что он до смерти раскрутит. Что? Как? Джек, чего она упала? Типичный случай, так сказать, неожиданной радости. Когда человек всю жизнь мечтает о короне вороне и внезапно получает ее, трудно удержаться от соблазна не шмякнуться на пол посильнее вас. Вы с ума сошли, это же госпожа Бегуша! Да. Я полагаю, мы получим отличное вознаграждение. Ты молодец. Да какое вознаграждение? Вас насажу! Эй, вы что, меня не слышите? Ох, да, у нас же заплечный ушах. Да это госпожа Бегуша! Что? Это сама госпожа Бегуша оказала нам столь высокую честь, упав так низко на пол нашей мастерской, всеми забытой и забытой. Ну, она самая. Видите ли, завтра у первого министра бой с Мухазаром, а после боя он женится на мне. И мне ничего не оставалось делать, я сломала королевскую корону, чтобы не выходить за него замуж. Постойте-ка. Сюзанна. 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 Сюзанна! Лили! Ты где был? Я тебя жду! Я уже за министра чуть не замуж не вышла! Так, стоп! Ой, нет, любовь это неинтересная глупость. Ты? Так, Джек, познакомься. Это Сюзанна, принцесса Тибетауна. Сюзанна, познакомься, это Джек. Прославленный мастер глупости. Пожалуйста, познакомьтесь, пожалуйста. Вот ваша корона ворона. Мадам. Сейчас первый министр обо всем узнает, и он не станет с вами церемониться. Мы тоже не станем церемониться. Вот я изобрел как раз таки стрикулятор. Во-во-во-во! Возьмем спекулятор. Вот я сказал министра. Вот пальцы нет Мухазаврова. И вот, если нужно, тоже вы. Вы мне своим стреликудером не угрожайте. Я вам покажу, как угрожать. Стража! Добропочтенные жители города Тибетауна, отправляясь на жестокую битву со страшным чудовищем,
Я пришел попрощаться с вами, потому что всякое может быть. Может суждено мне сложить свою голову за вас, добропочтенные граждане, за вас, за которых всю свою жизнь. Кто там? Репетируешь? Репетирую. Вот, ты только посмотри, как получается. Схватки не будет! Как? Вот так эти подлецы доломали корону. Кто поломал? Подлецы, негодяи, мерзавцы. Кто такие? Кто такие? Кто такие? Ну, кто такие? Мастера глупости! Ой, опять! Что же теперь делать? Как же так? Сколько я готовился? Книжку читал, репетировал. Как же что? Действовать! Что делать? Немедленно прикажи арестовать глупых мастеров. Давай. Алло, ратуша! Это первый министр! Слушайте мою команду! Роту солдат немедленно арестовать глупых мастеров и упеките их в башню. Все, учите китайский. Ну, как? Это, наверное, принцесса Сюзанна. Принцесса! Слушайте, дубль-игра, так с нами. Шутки с нами плохи, дорогая моя. Эй, принцесса Сюзанна, голубушка, где же? Мамочка, что это? Где принцесса? Ой! Кто это? Ой! Что это? Письмо. Письмо динозавр. Письмо. От тебя. Подожди, мы сейчас узнаем. А вот надо. Господину первому министру от господина Мухозавра. Это ты во всем виноват. Историк. Вспомнил этого Мухозавра, теперь он нас есть будет. Письмо давай. И кого ты такая истеричка? Я потомственный Мухозавр III. Повелитель стены потолка взял в плен принцессу Сюзанну и готов ее выполнить при условии выдачи выкупа. Условия выкупа вам объявят мои подданные. Как это? Это завтра назначит убийство с этим не Что делать? Ты вызвался с ним биться. Давай, если он ее еще не съел. Да как же, если биться-то стану? У меня оружия никакого нет. Лучше вы заплатите. Оружие! Ну? Оружие! Господину первому министру и госпоже опекунши послы от господина Мухозавра.
Давай. Ой, ой, мамочка! Смотрите, кто к нам пришел. Мамочка, господин от первого бухозавра. Ой, рады видеть, гости дорогие. Ой, рады видеть. Что ж мы знаем, гости дорогие? Садитесь, присаживайтесь. Мухозавр знаем, знаем, очень рады, очень великий, великий. Садитесь, пожалуйста. Узова кураты! Мухозавр. Письмо получили? Нет. А получили от Мухозавра, от великого. Аромат, аромат. Ой, какой быстрый Мухозавр. Готовы платить выкуп? Да. Что? Готовы. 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 Ундозавр! Господин Мухозавр? Иса! Готов вернуть вам принцессу Сюзанну при выполнении следующих требований. Итак, требование номер раз. Требование номер раз. Укусить себя за локоть. Требование номер два. Требование номер два. Каждые 15 минут стрелять из пушек по пылинкам. Да. И требование номер три. Отменить цифру 3. Отменять. Узо Сюзанна! Кельме! Господин Мухозавр вернет вам принцессу Сюзанну при выполнении этих требований. Если нет, Узо Махот! не надо меня пугать. Выполним, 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 все в лучшем виде, все, Рутяни. Я слышала, что есть оружие против Мухозавра, да. Дело в том, что такое оружие действительно есть. Но оно у мастеров глупостей. А в ваш скучный город их просто так пряником не заманишь. Спасибо. Да. Пожалуйста, выкуп будете платить? Будем. Спасибо, что зашли. Приходите еще. Очень рады видеть. В любое время. Заходите. Ты что, действительно собрался выполнять вот эти вот требования? Ничего, мамочка. Раз в год и палкой Я стреляешь. тебя тоже слушаю. Ты иди лучше распорядись насчет пушек, а я отменю эту цифру 3. Ты помнишь свой недавний приказ? Какой? Об аресте глупых мастеров. Да. Эти мерзавцы. Немедленно отмени его. Алло, ратуша, это первый министр. Слушайте мою команду. Не трогать мастеров глупостей. Все, учить китайский. Ай, А зачем? А затем, что у них я видела оружие против Мухозавра.
Стреликутор. Стреликутор. Именно. Иди к мастерам глупости. Возьми стреликутор. Победи мухозавра. И станешь королевой! Да, королем. Стреликутор! Какой ты такой родился, папа? Хочешь внедрить первого министра, должен бегать быстро. Боже, я такой дедушка, ты дурак. Что, не дурак? Ребята, он уже идет. Садись. А вы что так... Стоп! Ничего не говорите, Филипп! Филипп, это же... Дедушка! Лёша, ты мобильный! А вы только что о себе вспоминали? А вот закройся! Никакой я вам не дедуля! Я первый министр! Я сейчас всех по углам перестану. А, не, это не мой дедуля. Правда, ты дурака похож? Да дурак. Вы мне это прекратить! Я первый министр! Я пришел к вам по важному делу. А, только что вы сразу-то не сказали-то? Пожалуйста, присаживайтесь. Вот. Наконец-то догадались. Чак, аккуратненько. Так. Ой! Ну вот так. Извините, дело в том, что у нас из стульев растут кнопки. Неудобно вышло. Перед тем, как сесть, нужно вырвать быстро-быстро кнопку, пока новая не вырвет. Ух ты! Значит так, мы быстро срываем кнопку. Вы садитесь на счет 3. На счет 3. На счет 3, да? Раз, два, три. Неудобно, извините, свиньи. Ох ты! Я вам первый министр! Дураки! Это мы сделали для вас абсолютно бесплатно с целью самой главной. А что потому что 94-й посетитель юбилей! Стоп! Прекратите это безобразие! Я первый министр! По всем законам вас надо гнать в шею. Вот правильно, ставить по-хорошему нельзя. Нельзя по-хорошему никак. Но я правитель, великодушный, и я готов вас терпеть, если вы мне окажете одну услугу. Мы готовы. Я слышал, что у вас есть стреликутор. Стрекулятор. Стреликутор? Стрекулятор. Стреликулятор. А зачем вам стрекулятор? Это очень опасное оружие, да? Между прочим. А скажем, серьезно, он возьмет мухозавра. Мухозавр? Да раз плюнь. Стоп! Неужели вы хотите сражаться с мухозавром? Это гениально! Так, мы принимаем заказ
вас на величайшую глупость. Да, пожалуйста. Можете ваши. А кто это? Ваши ручки. Я ничего не выжил. Ничего, не переживайте, для вас я изобрел специальные очки. Дело в том, что динозавр настолько огромное чудовище, что взгляд человека не может его увидеть. Поэтому, проще говоря, изобрел очки, которые мешают все в 1000 раз. Куда я? Эй, сними! Отлично, оружие бери. Куда? Где я? Вот наверху, вот ваш регулятор. Да это ж палка! Ну, раз в год и палка стреляет. Конечно, а вот. Эта палка в этом году еще не стреляла. А вот уже мухозавр летит. Ой, где? Раз, два, три, четыре, давай. Ну, попал. Мимо! Итак, мы не очень рады с вами быть знакомыми. Увы, больше не увидимся. Прощайте. Куда? Вы где? Куда? Спустите меня! Мамочка! Мамочка! Мухозавр! Господин Мухозавр, вы здесь? Вы здесь? Господин Мухозавр! Я не вижу вас! Ну, простите меня за все, пожалуйста! Я изменюсь, я стану добреньким! Я отменяю все запреты! Да здравствует добро, господин Мухозавр! Пожалуйста, не кушайте меня, ну пожалуйста! Господин Мухозавр! Не кушайте! Ну что, простим его? Нет? Не простим. Простим? Простим. Хорошо, простим. Ну что ж, мы вас прощаем. Ой, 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 Вот, а это вам. ой. Лошадка. Елизавет! Ничего, мамочка, я отменяю все запреты. Я кучер дилижанса. Давай, садись.